Аэропорт Шереметьево, вид из самолета. Мы сейчас летим на Кубу, на остров Кая-Кока за 57 тысяч рублей за 10 ночей с перелетом, причем отель 5 звезд. Новый, абсолютно новый. Нам попалась горящий тур, как всегда, по очень низкой цене. И смотрите мой плейлист, который называется «Полгода 57 тысяч рублей с перелетом на 10 ночей». Там будет очень много видео. И пляжи, и еда, и отель, и все остальное.